Дмитрий Сухачев, «Народное единство». На гимн России к музыке слова я не писал, уверен, недостоин. Не так, быть может, мыслит голова, мой стих иной, на лирику настроен. Но я, как все, России гражданин, пишу свое к событиям послесловье. Нас много, я уверен, не один, я не приемлю звоны пустословий. Все отрицая даже, и клеймя, и видя лишь в истории пороки, есть люди, они злобно говорят, забывшие родины истоки. Забыли и про Польшу, и Литву, про Минина, Пожарского забыли. Собрав народ, объединив Москву, так воеводы Русь объединили. Есть в нашем гимне смысл и высота, когда без гимна нет к нам уважения. Двуглавый герб орлиный неспроста, и гордость в нем, и сила преклонения. Кричат порой, а что нам отмечать? Под звуки гимна чужды им волнение. Как жаль порою, не хотят понять, возврата нет, но есть объединение. Историю не спрятать, не отнять. И флаг времен наш бело-красно-синий, и флаг и герб всегда объединять, всех будут в нашей матушке России.